Кашель, чихание, зевание – это все физиологические процессы, которые человек не может контролировать. Мы не акцентируем внимание при беседе на такие моменты. Мы не вводим человека в неловкое положение. Если вы хотите зевнуть, пожалуйста, прикройте рот рукой, а лучше обеими руками. Если у вас насморк, удалитесь в туалетную комнату, но если возможности такой нет, просто извинитесь и отвернитесь от собеседника. Здоровья вам и всех благ!